Талантливый человек талантлив во всем. Это высказывание в полной мере относится к героине нашей очередной передачи «Твои люди Якутия», художнице из Ленска Альбине Колбик. С ее творчеством знакомы не только жители Ленского района, но и глубоко за его пределами. Мы не раз рассказывали об этой девушке в своих новостных сюжетах, но 2 минут слишком мало для ее биографии. Сегодня мы решили посвятить Альбине целую передачу. Итак, все по порядку. Родилась девушка в Алекминском районе, село Дабан, в интернациональной семье. Мама Альбины – Саха, папа – русский. Но он погиб еще до ее рождения. Воспитывала девочку мама одна. Помогали женщине ее брат и сестра, также дедушка. До 4 лет Альбина говорила только на якутском языке и уже проявляла интерес к творчеству. Очень много рисовала. Как родные говорят, я пробовала рисовать, как и все дети, начинать со стен. Вот, меня тогда отругали. Я начала рисовать на дедушкиной библиотеке. Вот эту вот книжку открываешь, первый лист. Я, в общем, там рисовала. Вот, и тут меня тоже увидели, наругали. И я перешла на мебель. То есть я залазила в шкаф и рисовала там. Когда Альбине исполнилось 4 года, мама перевезла ее в деревню Дельгей, где проживало русскоязычное население. Устроилась на работу палатной медсестрой, дочку отдала в детский сад. Там они обосновались на долгие годы. В школе девушка была хорошисткой и активисткой. Принимала участие в различных художественных, районных и республиканских конкурсах. Тогда впервые попробовала технику батик, роспись по шелку, технику гратаж, карандаш. Даже делала домашнюю работу по черчению для одноклассников за шоколадки. Шло время, девочка росла. Окончив школу, поступила в высшее учебное заведение. Выбрала специальность психология. Уже в студенческие годы Альбина начала писать портреты. Не заставили себя ждать и первые заказы. Рисовала их девушка за символическую плату. Также дарила своим близким и родным на различные торжества. Окончила университет, тут же поступила заочно в другой, на юридический факультет. Переехала в Алекминск, где работала психологом. В свободное время брала заказы на макияж, татуировки, писала картины маслом и акрилом. Но спустя некоторое время поняла, что хочет большего. Решила поменять место жительства. Предполагала, что это будет Санкт-Петербург, но судьба распорядилась по-другому. С 2018 года Альбина Колбик является жительницей Ленского района. Искала работу, увидела тогда, что требуется психолог, потому что я по первому образованию психолог, второе, на тот момент я заканчивала, на юриста училась. Вот, и, получается, увидела, что есть вакансии, и что именно в Ленске хорошие программы для молодых педагогов, и вообще для молодых специалистов. Вот и приехала. Там сразу же подъемные деньги дали. Но это прям очень здорово для привлечения, я бы сказала, специалистов, потому что уже сколько времени прошло, я здесь все, корни пустила. По профилю работала налоговой юристом, вот. Потом была помощником судьи в Ленском районном суде. Но мне очень не хватало творчества, и, наверное, благодаря этой, профессии я поняла, что творчество – это все-таки мое. Как раз-таки, когда я работала в суде, я увидела, что идут обучения по росписи одежды. Попробовала и начала тогда вечерами рисовать, принимать заказы потихонечку. А потом поняла, что это прям мое. Мне нравится это рисовать и реализовывать. С этого момента девушка с головой окунулась в искусство. Как мы уже сказали выше, рисовать она любила с детства. Специально этому нигде не училась. Какие материалы она только не использовала. Благо, фантазия у героини нашей передачи безграничная. Но творчеством занималась Альбина лишь в свободное от работы время. Волей судьбы девушка снова стала психологом. Теперь уже Центр дополнительного образования СРГ. Со временем у нее получилось реализовать свою мечту. Открыла кружок на базе Центра доп. Образования по росписи одежды. Сегодня его посещают 60 детей. Альбина Викторовна – молодой, креативный педагог, творческая личность, которая, несмотря на свой небольшой педагогический опыт, проявляет лидерские качества и креативность к обучению. Ее студия росписи одежды «Кастом» не только обучает навыкам живописи, но обучающихся, но и формирует их индивидуальность через искусство и моду. Уже с первых занятий Альбина завоевала доверие не только у детей, но и у родителей. Каждое ее занятие – это превращение
в увлекательное путешествие, где дети не только изучают новые техники, но и открывают для себя новые горизонты креативности. Уникальность подхода Альбины заключается в том, что она сочетает традиционные техники росписи с современными трендами и создает уникальные коллекции. Альбина Викторовна, несмотря на успешность реализации дополнительных общеобразовательной программы, постоянно повышает свою профессиональную компетентность, участвуя в профессиональных конкурсах, занимается самообразованием. На занятиях педагог помогает обучающимся создать собственный индивидуальный образ. Дети проявляют свою фантазию. Перед тем, как начать расписывать одежду акриловыми красками, Альбина вместе с детьми подобрали все необходимые для работы материалы и инструменты. Ведь именно от этого будет зависеть привлекательный внешний вид готового предмета одежды. После подбора и нанесения контура рисунка дети приступили к самой интересной части – росписи – футболки, шопера и шорт. Воспитанники выбрали себе, что хотят изобразить на футболке, сами и постарались воплотить это в жизнь. Я рисую по своей тематике на разных игр, там видео с Ютуба. Блогера одного разрисовывал сегодня по имени Ложка. Олег рассказал, что он уже расписывал свою футболку, шоперы. Ему, кстати, они даются легче всего. Эксклюзивную одежду мальчик носит в повседневной жизни. Несмотря на то, что сегодня в средней группе он единственный молодой человек, его это не смущает. Главное, что занятие ему по душе. Анна Сауленко посещает кружок почти год. Рассказала ей о нем подруга. Рисовать девушке нравится. Узнав, что можно с помощью собственного творчества создать эксклюзивную вещицу, решила попробовать. Рисуем на одеждах, на холстах, бывают какие-то конкурсы. Можем на конкурсах каких-то поучаствовать. С Анной по соседству расположилась Кира Королева. Девушка осторожно вырисовывает на своей футболке контур будущей картинки. После краски нужно было дать подсохнуть, и только потом можно было приступать к завершению работы. Я рисую на белой футболке, рисую на кроме. Разрисовывала джинсы, футболки, кофты, шорты. Среди рисунков в основном герои из популярных компьютерных игр и фильмов. Но есть и зайчики, котики, бабочки, тюленчики и даже рэп-исполнители. Я рада дать детям новые знания. Я тоже постоянно что-то учусь, где-то смотрю. И я считаю, что нужно все техники попробовать, прежде чем что-то свое выбрать. Поэтому творим, мастерим, кастомим. Кастом в переводе с английского «переделка». То есть наша основная задача – это мы переделываем одежду, потому что дети сами придумывают дизайн, да, даже если где-то пятно оставили, то есть переделываем. В этом кабинете всегда создана приятная творческая атмосфера. Дети с интересом занимаются в кружке кастом, создают собственный неповторимый дизайн, проявляют фантазию. А педагог, молодой и очень креативный, всегда поддерживает обучающихся и помогает им в воплощении даже самых неординарных идей. Мне очень нравится Альбина Викторовна, потому что она добрая и всегда может, когда что-то нужно сложное, и она может прийти помочь. Занятия очень интересные, мне нравится ходить. На каждый урок ученики несут свою одежду, старую, которую можно дать вторую жизнь, или же новую, из которой хочется сделать оригинальную вещь. И, конечно же, они советуются и просят советов при выборе эскизов. То есть все черпаем везде, всюду. В ход идет все – свадебное платье, куртки, футболки, кепки и сумки. Фантазии нет границ. Например, из простой черной кожаной куртки можно сделать вот такую дизайнерскую вещь. Многие местные байкеры, рокеры, если увидите, то они расписаны мною. Краска здесь, она, получается, не смывается, даже если это будет дождь. Она достаточно долго служит. А еще Альбина со своими обучающимися создала коллекцию свадебных платьев. Приняли участие и в заочном конкурсе. Мы сделали с коллегами, с организаторами, благодаря нашей фотозоне, сфотографировали платья, и кожаные тоже куртки отправили. И где-то в течение нескольких недель получили уже результат о том, что у нас дипломанты первой степени, первого места. На конкурс были представлены 2 платья из свадебной коллекции. Одно смелое, современное, второе национальное, якутское. Как рассказал нам руководитель студии, ей до сих пор пока еще не удалось встретить национальное якутское платье, поэтому пришла идея создать его самим. Получилась вот такая красота с традиционными узорами, аксессуарами, немного фантазии, и в образе появились элементы творчества Ван Гога.
Роскошно. Одно из самых тяжелых платьев в коллекции. И тяжело его одевать, на самом деле. Я всегда, когда его одеваю, представляю, как раньше одевали, ходили. В таких еще тяжелее платья были, и каркасы были, и корсеты тугие были. Я думаю, как тяжело женщинам жилось. Расписывали изделия ученицы студии, а демонстрировали уже модели. Платье соответствовало образу и характеру девушки. Это платье сделано по мотивам персонажа, довольно-таки старенького. Ее зовут Круэлла. Девушка такая дерзкая, необычная, любит выделяться. В реальной жизни я на самом деле тоже люблю выделяться, не люблю быть серой мышкой и чувствую себя в этом платье, вот как будто я должна быть в нем. Но эта необычность, современность мне очень нравится. С недавних пор героиня нашей передачи ведет еще и кружок по изодеятельности. Вот, плюс еще 40 детей. Что ребенок пожелает? Вот, то есть, если родители им позволяют приобрести побольше футболок новых, да, там какую-то одежду, это замечательно, здорово. Вот, а бывают такие дети, что позволить этого родители не могут. В таких случаях выкручиваемся, находим какие-то другие вещи, переделываем. То есть вот так. То есть дети сами придумывают. Это самое главное, чтобы их фантазия работала. Вместе с обучающимся педагог каждому празднику оформляет кабинет. Тематика всегда разная. Детям нравится творить, каждый вносит свои идеи. В итоге получается фантастический результат. Как, например, вот эта зона, на фоне которой записано наше интервью с Альбиной. Возникает чувство, что мы на мгновение попали в прошлое времен СССР. Данную фотозону мы с детьми готовили на конкурс кабинетов. То есть у нас конкурс кабинетов в плане новогодней тематики. Вот. И мы как-то с детьми решили создать главного персонажа из мультфильма «38 попугаев», этот удав. Его уже домой забрали. Альбина Кобик сегодня единственная в городе, кто рисует на одежде. Направление ее работы становится все более популярным. А на роспись кожаных изделий у девушки уже очередь из клиентов. Очередь и на роспись моторных лодок, стен кафе и зданий и, конечно, ковров. Старые бабушкины ковры снова в моде. Их покупают на Авито, ищут на чердаках и в сараях у знакомых. Моют шампунем, детским мылом, сушат и украшают ими помещения. А ведь героиня нашей передачи перед тем, как украсить стену ковром, еще и разрисовывает его. Что-то тянет уже вспоминание 90-х годов, наверное, и хочется вот какой-то уют разбавить дома. Вот я поэтому увлеклась и люстрами, коврами. Я увидела уже подобную идею. Девушка из Казахстана начала расписывать ковры, и в Европе художник. И я думаю, дай попробую. Захотелось именно нашей якутской культуры добавить, чтобы было более приближенно к нам. Этот ковер – первая работа Альбины. Рисует на нем она акриловыми красками в баллончиках и красками по ткани, чтобы закрепить рисунок. Я с него кисточки вытираю. Вот. Потом, я думаю, будет очень круто смотреться. Пока еще не знаю, чем закончится. Но думаю, будет что-то интересное. Войдя во двор дома героини нашего сюжета, мы увидели стену одного из хозяйственных помещений, на которой, как на голливудской аллее славы, изображены любимые музыкальные исполнители и ее семьи. То есть вот у нас Майкл Джексон, сзади луна. Потому что лунная походка. Да, вот тут Фредди Меркьюри, его коронная поза. Там дальше вот тоже у нас идет Цой на фоне солнца. И, конечно, цитаты, чем они прославились, или что мне зацепило в определенной песне. Направлений творчества у девушки много, она творит красоту. Вот эта люстра была собрана из 20 старых экземпляров. Немного добавив креатива, появилась стильная вещь. И она из обычной вещи самой простой может сделать прям самую крутую вещь, самую необычную. То есть она в обычном видит необычное. Вот. Это вот ее изюминка, что она может из любой вещи сделать вот просто вот красоту какую-то. И не только вещи, ковры, там, какая-то мебель. В прошлом году героиня нашей передачи открыла прокат сапбордов. Изначально девушка приобрела их для себя. Летними вечерами с супругом они прогуливались на них по озеру. Но неожиданно сапдоска стала привлекать внимание отдыхающих. Многие изъявили желание тоже поплавать на ней. Я как-то отдыхала в Алтае и увидела, что вот на озере именно как бы в прокат сдают вот такие сапборды. Потому что когда на море, это достаточно опасно именно в открытом
пространстве, в открытом море, да, в водоеме находиться. Озеро, оно достаточно такое, как сказать, безопасно, узко, как бы далеко не заплыть. Вот. И мне понравилась именно локация, что когда вот эти сабборды на фоне деревьев, да, вот зелени, очень красиво смотрится. Вот. И когда мы приобрели дом, я сразу же мужу сказала, говорю, надо его приобретать. Ну, потому что ты там душой отдыхаешь, еще и как бы физическая нагрузка такая идет, достаточно приятная. Вот. И это еще не все. Постоянно список увлечений Альбины пополняется новыми позициями. В преддверии Нового года художница вместе с командой единомышленников-земляков сделали на площади Ленина скульптуру из снега. Так получилось, что у нас есть близкие друзья тоже, занимаются художеством и по дереву, то есть, ну, резчик из дерева. Вот. И так получилось, что к нам одновременно, получается, ко мне и вот ребятам поступил запрос в плане, сможете ли вы сделать фигуру из снега. Я тоже начала уточнять, потому что из-за льда или снега, для льда это очень много техники нужно специально иметь. Вот снег это еще более-менее. И вот когда мы узнали, что нам, оказывается, одновременно поступил один запрос, а мы как бы уже общаемся, уже дружим и сотрудничаем, какие-то совместные проекты уже есть, поэтому было не страшно попробовать. Этого мультяшного героя видно издалека. Миньон, огромный, яркий и очень приветливый персонаж, был создан всего за один вечер. Над фигурой трудилась целая команда. Мы с Алекминского района, все, кто там родился или жил когда-либо, и мы вот решили сделать фигуру. То есть у нас есть конкурс, оказывается, ежегодный, и мы вот впервые решили принять участие. Пригласили, конечно, резчика по дереву, ну, чтобы он нам помог, соответственно. Из кучи предварительно спрессованного снега сначала с помощью лопаты были вырезаны очертания миньона, а затем уже руками и мелким инструментом ребята оттачивали детали фигуры. Вырезали рот, глаза, руки. А мы подмога, помогаем. Впервые на терке я терла снег. Она, оказывается, у нас универсальная. И на кухне пользуемся. Форму поддержать. Ну, так удобно, оказывается. Миньон не первый опыт алекминцев. Буквально неделю назад команда сделала из снега якутского Деда Мороза. Он украшает территорию около офиса компании «Ленсгаз». Мы, конечно же, учитывали все якутские элементы, все, если вы там посмотрите, начиная от рогов, получается, мы их делали отдельно дома, вырезали из пенопласта, вот, и делали деревянную, соответственно, трость, у него посох, добавляли якутские узоры, и даже туда мы добавили мех лошадиный. Чисхан получился очень похожим на живого Деда Мороза. Команда довольна своей работой. Когда поступил заказ от одного предприятия, что они хотят сделать Чисхана. То есть Чисхан – это якутский Дед Мороз. Вот. Это был тоже очередной вызов. И почему-то именно в тот период, когда мы его делали, было очень холодно. Но мы справились. Времени ушло около недели. Ну, то есть это на то, как подготовить короб, снег. Вот, и уже на мелкие детали. То есть мы тогда очень увлеклись в плане, что детализации. То есть мы отдельно из пенопласта дополняли эти бивни, делали, ну, рога, то есть трости, там, то есть все такие мелкие детали. Ну, как говорится, в деталях вся и красота. В конце прошлого года у Альбины прошла первая персональная выставка под названием «Север в моей крови». С ее творчеством пришли познакомиться десятки людей. Никто не остался равнодушен. Часть работ ценителей искусства приобрели сразу же во время мероприятия. На выставке были представлены ковры, одежда, картины, написанные по различным тематикам. Я сделала партию картин. Там, получается, про вечную мерзлоту. Я считаю, что это одно из последних самых гениальных моих работ. Просто была какая-то передача, вот, не помню, что-то про путешествие, и что там вот у них круглый год тепло и жарко. Я даже не помню, Африка это была или что. Но вот у меня возникла идея, думаю, а если бы вам наши морозы якутские? Ну, такая какая-то мысля пробежалась, и я думаю, а если попробовать, ну, что-то подобное нарисовать?
И все, и я начала представлять все наши, так скажем, 7 чудес света. То есть в Париже Эйфелева башня, да, то есть там на картине изображено юрты. То есть представим, что у них минус 50, как в Эмиконе, да, у нас, чтобы у них там было популярным, наверное. Ну, я подумала, что самое популярное в Париже — это бутики, шопинг. И вот я там начала рисовать эти юрты, что достаточно такое, да, как бы колоритное, по-якутски, так скажем. Вот. И так пошло-поехало. То есть в Венеции я там начала рисовать, что вместо этих лодок, гондол, да, будут хаски бегать с санями. Вот, что в Китае у них там горнолыжка была бы. А в Индии возле Тадж-Махала есть водоем. И я вот представила, что там был бы каток. Ну, то есть я разрешилась своей фантазии полностью, как бы дала волю. Вот, и таким образом получилась такая коллекция картин. На выставке все магниты, которые были с изображением этих работ, они раскупились. Вот. Ну и картину, в принципе, уже несколько картин разобрали. Вот. Но я считаю, что надо уметь экспериментировать. Не уметь, а надо. Просто надо пробовать и не бояться ошибиться. За месяц была проведена огромная работа. Помогали в организации выставки Альбине Анна Шепота, сотрудница музея, и фотограф Татьяна Гойда. Девушкам удалось передать тематику Севера в полной мере. С помощью подсветки, мифологических сказок и музыки гостей погрузили в арт-атмосферу. На выставке были представлены уникальные ковры. Обычные ковры советского периода Альбина расписала в очень красивом стиле. И все эти работы, кстати, у нее, по-моему, купили, если я не ошибаюсь. Также были уникальные, на мой взгляд, картины. Это серии картин про север. Также на выставке были представлены корсеты с изображением картин. Кстати, эти корсеты делала подруга Альбины на заказ, и Альбина уже их расписывала. Еще сделали магниты с изображением картин. В общем, выставка прошла на ура. Мы считаем, что большой охват был, во-первых. Очень много пришло людей поддержать Альбину. Ее друзья, родственники. И на самом деле была такая атмосфера очень дружеская. Даже плакали люди, потому что очень трогательные слова говорили. В конце прошлого года Альбина приняла участие в образовательном форуме «Ленский берег». Девушка защитила социальный проект создания мурала «Образ Победы». Цель проекта – сохранение исторической памяти о победе в Великой Отечественной войне и событиях в зоне проведения специальной военной операции. К форуму художница готовилась несколько недель. Собрала команду, определила подходящее здание, согласовала с администрацией и нашла спонсоров для предоставления специальной техники. Единственным условием при создании мурала было сохранить облик города, соблюсти цветовую гамму с соседней мозаикой и иметь доступ к работе на высоте. Мы хотим расписать многоэтажку. То есть я очень давно мечтаю о том, чтобы создать такой мурал. То есть это большая на многоэтажное здание работа, да, то есть картина, рисунок. Вот. И так как в этом году юбилей, 80 лет, да, Великой Отечественной войне, мы решили патриотический рисунок сделать. Команда единомышленников – это близкие друзья Альбины, готовые прийти и взяться за любое дело в любое время. У меня друзья всегда придут, поддержат. Вот. И они всегда еще говорят: вот, Альбин, что еще, говорит, тебя попросят нарисовать? Говорит, просто интересно. Потому что я всегда за все берусь, ради интереса, ради опыта. Главная поддержка и опора молодой художницы, конечно, семья. Это ее муж. Познакомилась с Максимом Альбина во время поездки на море. Он южанин, жил в Краснодарском крае. После знакомства с будущей супругой решил переехать в Якутию. Ничего, нравится вроде, не мерзнет. Мы тогда с мамой и с подругой поехали отдыхать, и на, как говорится, второе свидание муж знакомился с тещей. Так получилось, вот. И живем душа в душу, нормально все. Конечно, есть у супругов и семейные увлечения. Летом это рыбалка и выезды в лес за ягодами и грибами. Мне этим и нравится Ленск, что у нас все в доступности. Захотел, по грибы поехал. Захотел, пешком дошел, вот тебе пляж. Также и рыбалка, не знаю. Я считаю, что это самый теплый, самый красивый город в Якутии.
Планов грандиозных Альбина не строит. Как и многие, мечтает об отпуске и поездке на море. Но глобальная мечта лишь одна. Девушка очень хочет, чтобы с ее творчеством был знаком весь мир.